Скажи соседу, я рад тебя видеть в церкви сегодня. В это время Бог мне говорит, что еще есть одна женщина с этой стороны. Я думал, на балконе. Или с этой стороны, кого предстоит операция по-женски. Вам не назначили, вам не поставили диагноз. То есть вам не... Но вы знаете, что это через операцию только эта проблема решается. Если это вы положите руку на себе, пожалуйста. Я же помолился за вас. А также Бог мне говорит, есть женщина здесь, которая должна рожать. Но вам поставили диагноз, что вы не можете рожать. Нету детей. Если у вас нету детей, станьте на ноги. Я же помолился за вас. Сегодня ваш день. Возьмите это как обетование от Бога, что сегодня будет вашим днем. Сейчас только что Бог мне дал слово, что он хочет, чтобы я молился за тех, у кого не может быть ребенка. Будет ребенок. Слушайте. Я не знаю, кого Бог конкретно имел в виду, но скажи Богу, что это я, это обо мне, я возьму это себе. Просто поверь, вытягите это с меня сегодня, это помазание. Не от Бога, от Бога вытягите это. Вот, если вы есть даже на фойе или на втором этаже или где-то, если вы не вне зале, все равно Бог там находится с вами. Чтобы у вас не было, просто возьмите у Господа. Братья и сестры, которые находятся рядом с ними, простерите ваши руки к ним, поддержите их в молитве, молитесь как за себя, за них, чтобы Бог дал им детей. Мы уже видели Божье чудо, как Бог дает детей здесь людям, и Бог даст им тоже. Господь, сначала я молюсь за женщину, у кого предстоит операцию. Я запрещаю эту операцию во имя Иисуса. По-женски. Я повелеваю исцелиться. Господь, я также молюсь за человека, у кого раковые поражения грудной клетки. Именем Иисуса. Я повелеваю, чтобы это рак вымерло. Именем Иисуса. Во имя, которое выше всякого имени. Перед именем Иисуса всякое колено преклонится. Я повелеваю колено бесплодия. Всякие диагнозы бесплодия. Именем Господа Бога, Творец неба и земли. Я прошу, чтобы эти бесплодия, эти диагнозы, эти симптомы, которые были ответственны за эти бесплодия, чтобы они удалились. Удалитесь вон и больше не возвращайтесь к этим людям. Во имя Иисуса. Господь, я прошу тебя, простри свою руку и дай в руки, вручай в руки. Боже, я прошу ребенка каждому из этих женщин. Ангелы Божьи, я прошу вас, принесите этим женщинам, Боже, дорогоценного, долгожданного ребенка. И Господь, чтобы их радость исполнилась перед Твоим присутствием. Спасибо Тебе, мой Бог, что Ты уже услышал меня. Ты не глухой Бог. Ты Бог, отвечающий на молитвы своего народа. И я знаю, Ты это уже сделал. Каждый из вас будет иметь повод радоваться. Господь, мы верим Тебе. Мы верим Тебе, Господь. Боже мой, спасибо за Твои чудеса и знамения. Мы так, Боже, мы так смирены Тобой, я не знаю, мы так умножаемся Тобой. Ты такой чудесный, ты такой прекрасный у нас, Бог. Где бы мы не были, если бы не было Христа Иисуса? Где бы мы были с вами? Кто наполнил бы пустоту душу без Иисуса? Кто дал бы радость без Иисуса? Где бы мы нашли улыбки без Иисуса? Но так здорово, что Иисус есть у нас, и что мы есть у друг друга. Что мы можем быть такая большая семья, как сказала сестра София. Просто мы можем прийти, просто здесь отдохнуть, просто быть любимыми. Так здорово. Но я так счастлив, что Бог мне тоже дал возможность быть счастливым этой семьи. Это так впечатляюще, что Бог делает. Братья и сестры, я верю, Бог хочет, чтобы я читал проповедь, серии проповеди. Читать серии проповеди на теме семейная экономика. Семейная экономика. Это будет серия проповедей на теме семейная экономика. Это будет разные темы. Семейная экономика семьи. Семейная экономика. Но сегодня у нас будет тема такая: деньги и брак.
Well, давайте откроем первое послание Тимофею. 6 глава. Если у вас есть Библия с собой, это Новый Завет. В Новом Завете написано 1 Тимофею, 6 глава, 9-10 стихи. 1 Тимофею, 6 глава, 9 по 10 стихи. Написано так. А желающие обогащаться падают в искушение и в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу. Ибо корень всех зол есть сребролюбие, которому предавшись, некоторые уклонились от веры и сами себя подвергли многим скорбям. Now, здесь это такое местописание, которое многие люди не очень любят. Написано здесь, а желающие обогащаться падают в различные искушения. И в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и погубу. Ибо корень всех зол есть сребролюбие. Now, когда люди считают это местописание, они думают, христианство запрещает богатство. Они думают, христианство говорит, нельзя зарабатывать деньги. Извините, опять Дух Святой меня перебивает. Есть у кого-то здесь, у кого расширение сердца, то есть у вас сердце болит из-за того, что у вас расширение. Да, это человек, уже ложу руку, да, это правильно. Господь исцели его, я прошу тебя. Ее, во имя Иисуса. Аминь. Очень часто люди ошибочно говорят, потому что там написано, кто хочет обогащаться, тот падает в различные искушения. И сребролюбие – это источник, корень всех зол. И люди думают, значит, верующим нельзя иметь деньги. Значит, Бог запрещает деньги. Но это не то, что там написано. Написано, источник или корень всех зол – это не деньги корень всех зол, но сребролюбие, деньгилюбие, или как можно по современному сказать. Если любовь к деньгам, это корень всех зол на самом деле. Но есть разница между зарабатывать деньги и влюбляться в деньги. Братья и сестры, прежде всего, Бог, который создал нас, тоже создал деньги. Это коммунисты думают, что это не Бог создал деньги. Атеисты или коммунисты, они хотят делать общество без денег. То есть вы знаете, что это утопия. Это утопия. Бог создал деньги. Все прогрессивные идеи Бог дает. Это Бог. Даже в Библии Иисус использовал деньги. Если бы деньги были от дьявола, Иисус бы не использовал. И потому что Иисус не грешил. Иисус использовал деньги. Так что деньги сами по себе, неплохи. Деньги сами по себе не пахнут. Нету грязные деньги, или вот это чистые деньги. Деньги не пахнут от, извините, от грязи. Деньги есть деньги. Это куска бумаги, которые резаны и написаны какие-то там цифры. То есть есть деньги. Они могут быть грязными или чистыми в зависимости от того, кто владеет. В чьи руки они находятся. И каким способом они приобретены. Вот что может делать деньги грязными. Злое или доброе. Но деньги, которые у меня злое сегодня, у кого-то злое, у бандита сегодня злое, завтра может быть в мои руки святые деньги. Эти самые деньги. Зависит от того, в чьих руках они находятся и каким образом они приобретены. Поэтому Бог, мы как христиане, Бог не хочет, чтобы мы были в невидении, каким-то полном нуле или в темноте относительно деньгам. И Бог не хочет, чтобы мы просто жили как все, без рассудка, без какого-то особого понимания, без разбирательства. Многие люди, даже те люди, которые имеют деньги, многие из них не знают, как с деньгами обращаться. Слушайте, то, что вы должны знать, прежде всего, напишите, если вы пишете конспект,
Prej de sivo, što de benada znata denga. Eta to što dengi, bile satvorene, ili sozdane Bogom dla tebia, što bi služit tebie. Dengi Bogom sozdane, što bi služit ne tebie, nam. No, to iz vas znaje što vetom mire, bošinstvo ludej, moje 80% ludej, dengi ni služat im. Ani služat dengam. Što znači služit dengam? Jeste dengi služat tebe, eta te komanduješ dengi. Te raspalagaješ dengame. Te dajoš prikaz dengam. No naše mire, a brat me naša la proizhadit. To jest dengi уже дает людям приказ. Каким образом? Допустим, у меня есть выбор. Идти домой и быть с семьей. Просто отдохнуть с женой. Где-то. Или, допустим, прийти в церковь. Да, даже с Богом. Со всей семьей, как мы сейчас сюда ходим, всей семьей отдыхаем перед Богом в воскресенье. Допустим. Есть некоторые люди, говорят, воскресенье, Боже мой. Это самый продажный, это самый выгодный день на рынке. Никогда. Какой Бог? Какой семья? Какая семья? Какой Бог? Они готовы плевать на все. Они готовы и семью забить, и Бога забить, и вообще. Они выбирают, короче, деньги. Потому что деньги зовет их. Не они дают приказ деньгам, а деньги дают им приказ. Нет, вот я. Беги за мной. Беги за мной. Беги. Беги. И некоторые люди вот так живут. Они слушают, что деньги им говорят. Они не говорят деньгам. Я, допустим, могу видеть деньги. И говорю, возможно зарабатывать деньги. Хорошие возможности или плохие. Я могу говорить, да, хочу или не хочу. А есть некоторые люди, которые не могут сказать, не хочу деньги. Не могут сказать. Они не могут говорить нет, когда речь идет о деньгах. Они рабы, короче. Они уже стали рабами деньгам. Если это деньги, все. Ну, только да. Вы понимаете, что я имею в виду? У меня Бог, помоги мне для более удачных примеров. То есть, мы не созданы, чтобы служить деньгам. Деньги не должны давать нам приказы. Допустим, жена, муж идет в магазин. И, допустим, я иду в магазин раньше. Я вижу хороший костюм. Я сказал, я еще это купил для своей жены. Я так люблю свою жену, я могу все ей дать. И раньше думал, со мной так не случилось, потому что я уже знал давно. Но как пример. Ну, я говорю, эти деньги, $100, $200 на один костюм. А у меня зарплата $200. И костюм стоит $200. Никогда в жизни. Ты что? Пускай жена успокоится. Никогда все равно не будет. Я раньше в миру, я бы его так поступил. Но теперь, когда Бог мне открыл глаза в отношении деньгам, что ты можешь дать приказ деньгам. Я верующий. Я сын Бога. Я служу Богу. Я знал, что Библия говорит о деньгах. Допустим, у меня $200 зарплата. Я иду в магазин, $200 этот костюм. Я говорю, Господь, мне нужно купить этот костюм для моей жены. У меня нет денег. Потому что $200 не хватит. Поэтому, Господь, ты имеешь силу над всеми деньгами, которые в этом мире есть. Я приказываю деньгам прийти ко мне. Я молюсь, Господь, дай мне деньги. Я прошу Тебя именем Иисуса, помоги мне. Если это нужно, действительно, моей жене. Если ей нравится, если ты хочешь, чтобы я подарил ей это, Господь, я прошу Тебя, помоги мне. Присылай мне эти деньги. Пускай эти деньги, $200 найдутся откуда бы ни было. И я принимаю решение купить. Я решаю. Вы знаете, а другие, первые, которые я говорил, что у меня нет денег, откуда мне брать? Это значит, деньги не приказывают. Что у меня, у меня нет. У тебя нет денег, поэтому ты не купишь. У тебя нет денег, ты не поедешь на юг, ты не поедешь на отдых. У тебя нет денег, ты не женишься. У тебя нет денег, ты не... Деньги определяют твою судьбу.
Деньги решают твою судьбу, твою жизнь. Но это не то, что Бог придумал, чтобы деньги были. Бог не придумал деньги, чтобы они правили нами. Бог не придумал деньги, чтобы они дали нам приказы. Только Бог есть наш Бог. Он только есть наш Господь. Только Он может приказывать нам. Он может дать нам указы. Не партия и не деньги. Вы здесь? Мы есть личность. Мы сотворение Божье. Мы есть личность. Поэтому я не могу построить свою жизнь на то, что я не могу купить квартиру, потому что нет денег. Я не могу купить жене одежды, потому что нет денег. Что такое деньги тогда? Мой господин получается. Нет! Деньги не мой господин. Я сын Божий. Бог мой господин. Поэтому я решаю с Богом, что мне приобрести и чего нет. Девушка какая-то свидетельствовала сегодня, что квартиру. Вот она станет, пожалуйста, девушка. Родители говорят ей, ты не купишь, мы не купим для вас квартиру, надо 3 месяца или сколько. No, 3 года ждать. Год ждать, что может быть нас уберем. Но они верующие. Такой, значит, верующие. Не просто верующие. Знаете, как большинство людей. Мы все верующие, но в душе. А Библию никогда не читал, даже пытался читать, ничего не понимаешь. Но когда мы ходим в церковь, почему мы ходим в церковь сюда каждую неделю, каждый четверг, каждое воскресенье, чтобы изучать, познать волю Божью, что Бог говорит, как нам жить. Бог есть автор жизни. И Он дал нам инструкцию, паспорт жизни. Вот Библию. Поэтому мы приходим сюда изучать Библию, чтобы знать, познавать, как жить лучше. Она знает, как жить с мужем. Они согласились, нет, Господь, мы только что женились. Нам нужно жилье. Бог, все по твоей рукой, по силам тебе. Мы хотим не за год, но за 3 месяца получить квартиру. И они молились. Они не работают, студенты. Не знаю, как это будет. Но вы знаете, Бог может найти 1001 способов. И один способов, как это обеспечить им, если действительно это нужно. Что Бог делает, допустим? Я не знаю, как Бог действует в их случае. Но Бог может дать им зарабатывать. Или приложить хороший контракт родителям. Или я вижу, да такой, что угодно Бог может делать. Или вообще говорю, подарить, кто-то подарить. Или, не можешь ограничивать Бога. Бога нельзя поставить в клетке или в какой-то, коробке. Но Он есть Бог. И таким же образом не позволь деньгам ставить тебе в коробке. Не поставить деньгам править твою судьбу. Я вам скажу, братья и сестры, слушайте внимательно, то, что я сейчас скажу, или напишите себе в конспект. По статистике, 40% причин разводов – это деньги. 40% это по самым скромным подсчетам. Это из-за денег и неправильное отношение, и неправильное понимание денег или деньги. 40% семьи разрушаются, рушатся. 40% из-за того, что люди не знают Слова Божие, люди не знают Библию, люди не грамотные. Они говорят, закончил университет, доктор наук, но стыдно. Что мы там учим-то? Никакая мудрость человеческая не сравнит с Божьей мудростью. Библия это шедевр. Слушай, это учебник жизни. Бог-то знает, как жить. Но Бог-то создал жизнь. Он знает, что тебе поможет, что тебя направит, как тебе жить, чтобы корректно все это. Мы говорим, 40% разводится на почве денег. Мы все грамотные, мы все образованные, мы все закончили университет. Между прочим, все в деревне не разводятся, как мы, грамотные, так называемые. Приехали, доктора, кандидаты. Что мы тогда там учили-то? Потому что мы учили все, что угодно, без самого главного, кроме самого главного. Слова Божье. И почему люди разводятся? Очень просто. Потому что муж думает, это мои деньги, я зарабатываю, я заработал их, слышай, жена, успокойся. Или жена говорит, дай мне, я хозяйка. Разные бывают ситуации. Я не знаю, почему 40%, почему так много. Но так говорят. Я думаю, это правильно. Разные причины есть. И сегодня я хочу вместе с вами рассмотреть какие проблемы бывают на почве денег, семьи,
браки. Те между проповеди наши такая, но деньги и брак. Вот, какие проблемы бывают на почве денег, семьи, брака, которые мы с вами должны избежать. Но, во-первых, здесь написано, что мы должны иметь с вами правильное понимание о деньгах. Во-первых, написано, а желающие обогащаться падают в искушение и в сеть, и во многие рассудные и вредные походные дела. Написано, если у тебя есть желание обогащаться, если ты живешь только для одной цели, обогащаться, быть миллионером и так далее, это может быть неплохо. Но если ты живешь ради этого, это твой импульс в жизни, это твой двигающая сила, ты разочаруешься однажды. Написано, желающие обогащаться, которые делают это центром своей жизни, падают. Хочешь, не хочешь, рано или поздно падают. Может быть, не финансово падают, может быть, семьи упадет, может быть, социально упадет. То есть, падают различные сети, искушения и похоти. Падают. Я вам объясню, что это значит. Желающие обогащаться. Есть две вещи. Допустим, в нашей церкви есть бизнесмены тоже, христиане. И даже есть, можно сказать, миллионеры. Допустим, я вам приведу пример. Я разговаривал с этим, вы знаете, правец, семья Черновецкий, они ходят в церковь. И я разговаривал с ним, и он мне говорит, я хочу, чтобы вы начали, помогите нам помогать старикам. И чтобы я хочу зарабатывать деньги. Чтобы помочь старикам. А я говорю, он говорит, мне не нужно. Я могу не работать всю жизнь. Но мне надо зарабатывать, чтобы помочь людям. И я спросил у него, это желание зарабатывать деньги, это твоя работа. Он говорит, я работаю. Я говорю, вот, это проблема. И он начал, допустим, мне говорит, жена его начала мне говорить, что мы занимаемся бизнесом сейчас. Вообще, не чтобы зарабатывать, не как таково ради денег. А просто потому, что это любимое дело. Деньги будут или денег не будут отсюда, просто уже нам это не важно. Просто мы хотим просто работать не ради денег таково, а чтобы служить, чтобы использовать свои резервы, они так говорят, чтобы реализоваться, или чтобы то, что у тебя есть, отдать людям. И я думаю, откуда вы это знаете? И я им открыл Библию. Вот действительно, можно по две причины работать. Ты можешь работать ради денег. Зарабатывать, только потому что деньги, И этим самым ты становишься рабом денег. Или ты можешь работать, потому что ты хочешь служить. Как служение. Ты хочешь отдать талант, который Бог тебе дает твоему поколению, твоей стране, твоему народу, верующим, Царство Божье. Но самое высокое стремление, чтобы ради чего мы работаем, чтобы распространить волю Божью, чтобы утвердить Царство Божье. Это самое высокое мечты. Второе, чтобы исполнить наши потенциалы, талант наш, чтобы не похоронить на талант наш. Третий, чтобы иметь деньги. Это на последнем месте. Но если ты ставишь на первом месте зарабатывание денег, ты самый несчастный человек. Ты станешь рабом денег. И ты потеряешь твою семью. Ты потеряешь достоинство человеческое. Почему воры? Воры, люди не любят воров. Или бандитов, или мафию. Потому что для них деньги самое главное. Неважно, каким образом. Они не зарабатывают. Они не создают. У них нет творчества. У них нету, они не создают, не воспроизводят. Не воспроизводят. Они просто грабят, Потому что они одержимы. Есть некоторые, которые что-то делают, но они тоже одержимы. Есть некоторые люди, которые зарабатывают, но все равно ради денег. Написано, такие люди, у них будет вало проблем. Написано, такие люди, Бог сказал, ты не избежишь эти неприятности. Написано, это Бог. Никуда не денется. Написано, они будут падать постоянно. Различные искушения и проблемы. Похоти, сети. Деньги это самое эффективное оружие, что дьявол может использовать, чтобы тебя ловить, как рыбу. Он просто будет издеваться над тобой. Вроде бы все есть, да? Но ты будешь постоянно падать в какие-то неприятности.
когда у тебя есть желание зарабатывать деньги. Но первое, за что мы, христиане, потому что мы уже пришли к Богу, мы зарабатываем деньги, чтобы помочь людям, чтобы распространять Царство Божие, чтобы люди узнали, что есть выход в этом мире, есть альтернатив, есть радость в этом мире, есть Бог в этом мире. Ну, как музыканты наши, да? Да, деньги приходят, когда они служат Богу, но самое главное, чтобы помочь людям, подарить людям что-то. Вот, ты служишь. Это, первое, распространять Слово Божие, Царство Божие. Второе, служить людям, давать людям то, что Бог тебе вложил. Братья и сестры, но поймите, что Бог каждому из нас вложил что-то. Что-то есть в тебе, дорогой, который должен тебе, принести благословение кому-то другому. Что-то есть в тебе, какая-то способность, какой-то дар Божий, какой-то талант, чтобы помочь кому-то. Вот это вторая причина, почему мы зарабатываем деньги. Чтобы просто, чтобы служить своему поколению, чтобы служить, чтобы донести что-то до людей. И третье, чтобы иметь деньги для своих расположений, распоряжения. И однажды Иисус говорит, если кто оставит дом ради меня и для меня, если кто оставит поле, если кто оставил имущество, или детей, или родителей, он говорит, я вам дам 100 крат больше домов, больше, пол, чем полей, чем, вначале вы оставили. 100. Допустим, я оставил дом, я дал Богу. Он говорит, я тебе дам 100. И кто-то говорит, это какой-то, ерунда, зачем мне 100 домов? Это не, Бог просто, наверное, чтобы приманить тебя. Нет, Бог умный Бог. Он это не делает, чтобы тебя приманить. Он знает, что он говорит. Он знает, что если ты можешь отдать ему один дом твой, он знает, что если он тебе отдаст 100 домов, ты не возьмешь все 100 домов себе, чтобы по каждому новому дню испробовать себя в новом доме. Это не поэтому Бог, если тебе дать 100 домов. Он знает, что если ты мог дать ему один дом, он знает, что если он тебе даст 100, ты найдешь людей, которые нуждаются в этих 100 домов. И будешь давать им, и поможешь людям. Вот почему Бог хочет тебе доверять деньги. Потому что деньги это такие штуки, что Бог, конечно, есть деньги, которые дьявол дает. Люди зарабатывают сами деньги. Но слушай, если это Бог тебе дает деньги, Бог не просто дает, он доверяет тебе деньги. Что это пойдет в те цели, в те направления, куда он хочет, чтобы ты направлял их. Это надо еще заслужить доверие Божие. И написано, только Божье благословение обогащает и печали с собой не приносит. Слушай, всякие другие благословения в этом мире приносят с собой печаль. Если это не Бог, если это не Божье благословение, будет плюс печали. Только Божье благословение обогащает, расширяется, обогащает, увеличивается. Еще и печали не принесет. Только когда ты служишь Богу, только когда ты с Богом, только когда это с Богом зарабатывано, только когда это с Богом завоевано, только когда ты с Богом, только Божье благо. Ты скажешь, вы что, куда вы? Попробуй тогда. На практике. Но я вам скажу, это плохой способ учиться на собственных ошибках. Это неблагодарный способ учиться. Есть лучший способ. Просто через Слово Божие. Ты можешь просто поверить Богу. Потому что это факт. Все люди, которые имеют какие-то состояния без Бога, посмотрите в их жизнь. Депрессия, бессонные ночи, язва желудка, рак, неверность супружеская. Ужасные жизни. Мучение одно, сплошное ад на земле. А вроде все есть, да? Потому что написано. Это Бог сказал. Он создал землю. Он знает, что будет тебе вредно. Он знает, что тебе невыгодно. Он знает, что тебе выгодно. Он знает, чем тебе нужно заниматься и чем не следует. Он знает, как тебе избежать какие-то ходы неприятные. Он знает. Поэтому говорит, только Божье благословение обогащают и с собой печали не приносят.
Все остальные, без Бога, слушай, ты намучишься, что ты потом не поймешь, что вообще благословение или проклятие вообще. Хороший, побыстрее. Пойдем вперед. Вот. И, конечно, 10 стих говорит, ибо корень всех зол есть сребролюбие. Братья и сестры, посмотри на любое зло. Ну, на любое преступление, на любой грех, на любое зло. Ну, возьми любое зло. Политическое зло, ну, убийство, ну, еще какое? Экономическое зло. Ну, возьми любое зло. Написано, корень всех зол. Деньги. Деньги, корень. Что-то, где-то там деньги пахнет. Не просто деньги, но любовь к деньгам. Деньги не пахнут, действительно. Но когда человек любит деньги и делает все для денег, тогда деньги начинают пахнуть. Корень всех зол – это деньгилюбие, серебролюбие, любовь к деньгам. Братья и сестры, пускай деньги в твоих руках будут всего лишь средства. Пускай это никогда не будет объектом поклонения. Напиши себе это. Пускай деньги никогда не будут объектом поклонения для тебя. Как только что деньги становятся объектом поклонения или обожания, ну, как это? Предметом обожания или как-то обожать или поклонения, то, слушай, оно начинает принести зло на каждом шагу. Как только что человек влюбляется в деньгах, эти деньги начинают приносить какие-то неприятности, зло какое-то. Поэтому, братья и сестры, давайте поставим наше сердце правильно в отношении к деньгам. Давайте поставим наши приоритеты правильными. Давайте просто исследуем наши сердца. И что деньги для тебя? Это вещь, как предмет, ну, как средство, или это как цель для тебя, или это как все для тебя. Знаете, есть люди, которые живут в этом мире, и даже в этом городе, которые тебе скажут, ради чего ты живешь? Деньги делают все. Ради денег. Поэтому они сидят в таких местах, как Лукьяновка или Лукьяновка и так далее. Они не сидят? Да. Но зато они сидят в душах. В их душе они все сидят там. Человек не может любить денег как таково и быть свободным. Но что-то не хватает постоянно будет. Потому что это источник всех зла. И только Божье благословение обогащает и печаль с собой не приносит. Следующее, то, что я хочу сказать сегодня, я обещал это говорить, я начну. Я, конечно, это не закончу сегодня, но я начну. Напишите, пожалуйста, возможные проблемы, которые возникают в браке в связи с деньгами. Возможные проблемы, возникающие в браке или в семье в связи с деньгами. Какие возможные проблемы, возникающие в браке в семье в связи с деньгами? Первая проблема, и это, наверное, самое распространенное, со стороны мужей. Так что, кто здесь муж, подними свои руки. Готовься. Если вы муж, то я хочу предупредить вас, чтобы вы не падали в это искушение. Слушайте, первое искушение, первая проблема, которая возникает в семье в отношении к деньгам, это то, что особенно мужья, но иногда женщины тоже, но люди, какой-то из супруг. А чего? Не понял. А? Стыдно стало, да? Они же не увидят ничего. И не услышат. Слышат, да? А, хорошо, пускай. Хороший мужья слушает. Но первая проблема, которая деньги порождают, любовь к деньгам, не просто деньги, на почве денег. Извините, я скажу сначала, что ты можешь любить деньги, будучи бедным человеком.
Я вам скажу, большинство людей, которые любят деньги, это не те люди, у кого деньги есть. У них ничего нет. Ни гроша нет. И они дыхание теряют, когда речь идет о деньгах. У них нет денег, они влюблены в деньги. Они могут деньги за копейки делать что угодно. Натворить, что хочешь. Поэтому это речь не идет от богатых, как такового. Это речь идет вообще о человеке, натура человека. Что человек должен корректировать. Первый, послушайте. Когда супруга или супруг уходит из дома во имя зарабатывания денег, и не выполняет свои семейные обязанности по дому, это самая большая проблема, которая на сегодняшний день. И почему я говорю, что мужчины прежде всего, слушай, вы знаете, что мужчины делают? Они думают, я мужчина, я должен зарабатывать деньги. Моя обязанность принести домой деньги. Жена как жена сидит тут. И из-за этого, знаешь, что они делают? Они уходят с утра. И когда хотят, приходят. Может быть, даже не только вечером поздно, а иногда вообще им все равно, когда прийти вообще, короче. Самое главное, раз в месяц принести кучу денег. Слушай, почему это плохо? Если ты муж, и ты так поступаешь, Бог говорит, твоя жена – это не вещь. Это живой человек, прежде всего. Живым организм, живым сердцем. Она нуждается больше, чем деньга, твоей заботы, любви и внимания. Это преступление любому человеку. Говорить жене, что на тебе квартиру, видео, аудио, магнитофоны, что еще они дарят. Ну, подскажите мне, девушки. Да, одежды дорогие, машина, золото, да. Ну, они знают. Да, что на тебе все это золото, одежды, и все. Живи себе, гуляй, или живи себе, моя жена. Вот я как тебя люблю, на тебе золото. Слушайте, братья и сестры. Такой поступок, я не знаю, как ваша жена, я не знаю, но такой поступок раздирает душу женщины. Потому что она превращается не в человека, а просто что-то, что ты можешь удовлетворить не твоей любовью, а твоими вещами. Слушай, прежде всего твоя супруга или твой супруг для тебя должен быть самый близкий человек по душе. Он должен быть для тебя живой человек и организм. Слушай, самый лучший друг, самый близкий друг. Я не знаю. Вы знаете, что ребята делают? Это вообще стыдно. Я часто, особенно когда у меня не была машина, я люблю ездить по метро. И возле метро есть некоторые, особенно были такие киоски какие-то, где продают пиво, разливают. И пиво. Каждый день, 6 часов, 7 часов после работы. Сейчас меньше стало, но в основном мужики какие-то, ребята, они просто собираются возле киоски такие, квас и так далее. И пьют. Я прихожу, они там. Выхожу, они там. Слушай, у них что, семьи нет или что ли? Оказывается, семьи есть у всех. А жена просто мучится там, ждет. Когда же муж придет? И я подошел однажды к ним и говорю, ребята, вы что, шеф занимается, чего вы здесь каждый день вообще? Вы что, у вас дома нет? Я говорю, мы позже домой придем, мы домой идем. А чего вы здесь? Не, после работы надо разрядиться, или как они мне говорят. Да, расслабиться после работы. Поэтому мы с друзьями всегда за компанию. Слушай, это самый примитивный, это такой примитивный образ жизни. Вы знаете почему? Потому что явно, что они не знают предназначения семьи. Они вообще, человек неграмотный, он не понимает. Он думает, с друзьями, вот так, круто общаться, и
Kutoka z друзьями, что есть, посидеть, лучше пить с друзьями и сидеть допоздна с друзьями. А жена, ну, как она жена? Что с ней случилось? Я же уже дал ей зарплату, что она глядит? Боже, ну... Это издевательство над человеческим достоинством. И мужьям, те верующие, тем более, нам не то, что сердце не должно позволять, но даже Бог не позволяет нам так поступать. За наши каждый поступки мы ответственны перед Богом. После работы я не могу дождаться, я спешу домой. И не только я, но вообще нормальный мужчина и муж должен спешить домой при любой возможности. Чтобы просто ты должен развивать в себе культуру, получать больше наслаждения у себя дома, чем где-то в ресторане или в баре. Ты должен развивать в себе такую культуру. Конечно, я знаю, что есть некоторые жены, которые кому не желательно вовремя прийти домой, конечно. Но это другой разговор. Мы дойдем до таких женщин. Но в принципе, источник нашего удовлетворения должен быть дома, не в баре, не за баночкой кваса или пива. В принципе, вы поняли, что я говорю? Мужчины, и не только мужчины, может быть, женщины тоже бывают такие, уходят с утра ради работы, работал. Может быть, даже не пьют, не собирался за столиком пива, но работал. Для них, ну, они, короче, получается, они раби своим трудам, своей работой. Короче, им лучше быть на работе, чем с женой. Трудоголики, да. Это то же самое, как алкоголик. Зависимый человек. Только на это трудоголик. Поэтому дети уходят из дома, начинают тоже заниматься развратством, и развратом, и они начинают заниматься всякими непотребными делами, потому что никогда не было отца дома. Слушай, не стоит стать миллионером и потерять свою семью. Не стоит стать президентом за счет твоих детей. А потом будешь спать ровесниками твоей дочери. Спроси у Клинтона. Каждый день плачет до сих пор. Или у его дочери, она тебе расскажет, что за позор. Не приобрети весь мир и потерять твою семью. Ты можешь стать успешным бизнесом, успешным политиком, успешным где угодно, где хочешь. Но если ты будешь пораженным в доме, ты потерпишь поражение дома, ты поражен везде, короче. Никто. Потому что работа, потом ты пойдешь на пенсию. Никто тебя уже не хочет слышать. Куда ты вернешься-то? В семью. А если ты уже эту семью растоптал, вот у тебя будет возврат, посмотрим. Какой? Братья и сестры, это самый первый такая проблема. И это даже еще не, это настоящая проблема начинается, когда женщина-то ждет первый год, может быть, еще терпит, но второй год терпит, ну ждет, ну где муж, пропадай постоянно. А потом начинает говорить, ну что мне делать? Я уже переслышал, сотни женщин. Потом находят просто себе, они тоже не знают почему, они же тоже не знают Бога и так далее. И они начинают искать себе любовника, короче. Ну что поделаешь? Мужа вечно нету дома. Но надо же как-то, реализоваться, короче. Но в основном поэтому есть причина, эти все проблемы. И когда это неправильно, я никак не могу оправдывать измены или что-то. Но это часто бывает причиной для этого. Особенно со стороны женщины. Это поэтому это причина. И не только это. Допустим, женщина ждет и приносит деньги домой, а муж говорит, ну что тебе еще надо? Холодильник тебе есть, магнитофон аудио тебе есть, видео есть, четырехкомнатная квартира, машина, с водителем, что тебе еще надо? Он не понимает, что дешевле и потребности в любви, удовлетворении, общении дороже любой шикарной машины или квартиры.
Ipatamus atuda is sorry doma. Sorry siaki. Tigod rodibi no sio rodibi ya dal yepsio. Atkuda sio de pashimu nani ndavona. Vo pashimu. Fe genius anina vish. Anasheloveka. Nite vish lazamos nina vish. Anasheloveka. Anados nabi Samuel Glam polishi boshe unimane shem rabote. Karoshe što ja imej vidu. Jest слишком много людей в наше время, наше поколение, которые живут не со своими женами, а живут со своими столиками и своими стульями, ручками, бумагами и контрактами. Вы блудник, вы блудники и прелюбодейцы. Я никогда не изменял. Изменяешь. Только не с другой женщиной ты изменяешь. Изменяешь ей твоему столику. Только женщины аплодируют почему-то. И все мужчины скажут... Такой вали, amigo. Хорошо. И все женщины скажут. О, видите, такое впечатление, что женщины уже были здоровее, чем мужчины у нас. Ну, действительно, есть, люди просто живут. Но просто изменяют это сам. Просто занимаются прелюбодеянием. Именно с контрактом или с работой. Работа. А жена звонит. Никогда. Иди сюда. Боже мой. Но, короче, мы христиане. Бог спас нас. Он освободил нас от этих вещей. И мы будем жить правильно. Мужчины, давайте скажем, мы будем жить правильно. Мужчины, я не слышу вас. Мужчина, я не слышу. Давайте скажем, мы будем жить правильно. Хорошо, второй, быстренько, еще одна причина, которая касается женщин, скажу. Еще одна причина проблем на почве денег, которые дома, я скажу. Хорошо, и мы закончим на сегодня. Но у меня, вы знаете, сколько пунктов? У меня 10 пунктов. Наверное, не придется год проповедовать на этой теме. Короче, еще одна причина. Я смотрю, некоторые смотрят, знаешь, я попадаю в тушку. А вторая проблема. Женщины, готовьтесь. Вторая проблема, которая возникала на почве денег, дома, это то, что обычно женщины, может не только женщины, есть, конечно, такие малолетние, крутые, которые появились на последнее время, которые тоже совершают те же самые ошибки. Но они же сами несовершеннолетние, стали иметь деньги, не знаю, как поступать с ними. Короче, вторая проблема, но она всегда есть у женщины. Это когда кто-то из супруг, особенно супруга, берет и сравнивает себя с кем-то на работе, с соседами и с подругами, и на почве сравнений хочет приобрести побольше. Но появился вот такой новый костюм, нужно обязательно купить, но у Нины уже появился этот костюм, но у Таня этот костюм уже есть, но у Ларисы тоже есть, только у меня нет, ну дай деньги, дай деньги. Вы не поняли, да? Женщины теперь молчат.
Вы не поняли, да? Хорошо, я объясню еще раз. Более популярно так. То есть некоторые люди, особенно женщины, которые строят свою жизнь не собственную, а они строят жизнь потому, как кто живет рядом. Вот появился новый, это самое, как называется, шуба, да, дубленка. Появилась новая шуба в городе. И обязательно должны купить. Почему? Ну, потому что все ходят. Но другие женщины, понимаешь, ходят. А у него нету, он не может себе позволить пока. Он говорит, будет, попозже. Я не... И на почве этого, ссоры начинают возникаться. Муж начинает быть недовольным. Он начинает чувствовать, что его толкают. Он, может быть, имел в виду инвестировать деньги пока в бизнес. Чтобы, капитал, чтобы у него расширился бизнес. А она шубу очередную причем. И это именно проблема, которая возникает на почве того, что ты, обычно люди сравнивают себя с кем-то. Но у бизнесменов такие, недорощенные, как это, недоношенные. Но есть такие ранние, не зазревшие, недоношенные. У них тоже, да, я вам скажу почему. Недоношенные богатые, которые появились. Знаете почему? Послушайте дальше. Да, послушайте. Есть такие, пацаны, которые, стали богатыми вдруг. И они, или бизнес какие-то занимаются. И они говорят, обязательно они соревнуются. Вот, сейчас появился это BMW, я должен обязательно купить, чтобы доказать вот этому Николаю, что я круче его. Или вот, появился это Мерседес, я должен обязательно его купить, потому что, я же должен сказать, что я, такой, состоявшийся, это самое. Слушай, если ты знаешь, кто ты на самом деле, тебе не надо никому ничего доказать. Кто из вас считает, что о нас пишут в газете? А вы не считаете в газете, да, что о нас пишут? Конечно, мы знаем. Что обо мне пишут? Ой-ой-ой. Но мне не надо поднять кулак на кого-то. Слушай. Потому что я знаю, кто я есть. Если ты знаешь, что ты действительно успешный, одаренный бизнесмен от Бога, тебе не надо это доказать через каждый месяц, потому что ты покупаешь очередную машину, очередную цепи и так далее. Если ты любишь цепи, ты купишь себе, не потому что Володя себе только что купил круче. Вот это есть тоже источник проблем в семье, потому что жена начинает раздражаться. Слушай, здесь у меня нету того, дома у нас нет того, у нашей матери, у наших родственников нету другого. А ты себя все кутаешься. В цепях это самое. Кутаешься или путаешься, я говорю. Короче, вы поняли. Когда человек начинает строить свою жизнь, на основании того, что сосед или друг или друзья делают, и это имеет давление на финансы семьи. И на почве этого кто-то из супруг недоволен. Но почему-то я думаю, что женщины больше всего виновны в этом. Потому что они хотят, самое. Почему я не люблю ходить, есть, как называется, тех вещей, которые в модах. Конечно, если ты звезда, если ты музыкант, понятно. Но я, допустим, человек простой, я не люблю ходить, купить какую-то кожаную куртку, потому что она в моде. Допустим, я хотел купить себе кожаные куртки зимние, я шел с моим водителем, а он мне постоянно говорит, вот это самый последний, вот это самый современный, вот возьмем это. Я говорю, слушай, вот, потому что оно последнее, вот потому что оно в моде, поэтому я вообще не буду купить. Именно поэтому я не буду купить. То есть, если ты будешь жить постоянно по модам, у тебя денег не хватит. Короче, тоже возникают вопросы, такие проблемы на основании, потому что ты видишь кого-то. Конечно, поймите меня правильно. Я не говорю, что тебе нельзя одеваться модно. Слушай, нет, мы современные люди. Если кто-то имеет право одеться модно, это мы христиане. Почему? Потому что у нас душа чистая.
А то ви видите людей на улице, которые одеваются в такие самые дорогие, модные вещи, они внутри гниют внутри. Они такие бандиты, что ой-ой-ой, не подойдешь. А они одеваются. Вроде бы внешне все прекрасно, а внутри гниют. А у нас все уже внутри нормально, внутри прекрасно. Поэтому внешне мы имеем возможность, мы имеем право внешне соответственно с внутренним содержанием. Поэтому мы имеем право одеваться модно и так далее. Не поймите меня правильно. Просто я имею в виду, что ты это не делаешь за счет своей семьи. Ты не гонишься за новыми вещами или за подругами или коллегами, только за счет своей семьи. Мы взрослые люди. Мы созданы Богом. Он дал нам деньги, чтобы служить нам. Не чтобы мы служили деньгам. Мы не служим деньгам. Братья и сестры, это первая часть моей проповеди. Брак, деньги и брак. Я хочу, чтобы ты смотрел на свою жизнь. Есть ли у тебя правильное отношение к деньгам? Уверен ли ты, что ты не служишь деньгам, что действительно деньги служат тебе? Деньги тебе не дают приказ. Что купить? Это ты решаешь, потому что сколько у меня есть. Если нет, значит нет денег. Значит не куплю обязательно. Значит деньги тебе дают приказ. Ты должен давать приказы деньгам. Ты должен управлять деньгами. Не деньги тебе управляют. Деньги созданы для нас, не мы для денег. Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Поговори с Богом. Если ты был виновен в этой проблеме, если ты был виновен в этом грехе, против твоей жены, проси у жены прощения, проси у мужа прощения. И просто поговорите с Богом, чтобы Бог помог вам. Давайте поговорим с Богом, чтобы Бог помог нам исправиться в этом направлении, иметь правильное отношение к деньгам. Господь, мы просим Тебя, помоги нам, Господь, исправиться, иметь правильное отношение к деньгам, чтобы мы видели деньги постоянно только как средство, не как цель. Чтобы мы не жили ради денег, чтобы мы не работали ради денег, но чтобы мы работали, чтобы, ради Твоей цели, ради того, чтобы служить людям, ради того, чтобы Господь принести пользу нашему поколению. Господь, дай нам правильное понимание, дай нам правильное понятие, Господь, мы просим Тебя. Дай нам, Господь, Твое откровение Твоего Духа, Господь. Помоги нам в этом. Если у вас проблемы на почве денег в семье, проси прощения у Бога, чтобы Бог простил тебе и чтобы Бог помог тебе исправиться. Проси у Бога, чтобы Он помог тебе исправиться. Что, Господь, помоги мне, Господь, исправиться. Помоги мне, Господь, относиться правильно. Не уходите из дома и целыми днями на работе находиться за счет жены, за счет семьи. Господь, я не хочу любить больше работу, чем жену, чем семью. Я не хочу больше заниматься блудом, прелюбодеянием, столиком, стульем, с контрактом очередным. Я хочу больше любить и быть верным своей супруге, быть верным своей жене, быть верным своей семье. Господь, помоги мне, Господь, ставить семью на первом месте. Ставить семью на первом месте. Поговорите с Богом. Давайте помолимся, чтобы Он помог нам. Попросим у Него. Давайте помолимся с вами. Господь, во имя Иисуса, я молюсь за это слово, Господь, чтобы Ты подтвердил это слово, которое мы слышали от Тебя. Помоги нам, Господь, чтобы мы действительно не служили деньгам, но чтобы деньги служили нам. Чтобы у нас было правильное понимание, Господь. Чтобы деньги стали средства, через которые мы исполним Твою волю, Господь. Я прошу, открывай нам глаза, Господь, чтобы мы все имели правильное понимание к Тебе. От Тебе и от тех вещей, которые Ты нам даешь. Господь, я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты помог нам поставить все в порядке. Точно в порядке, с нашими финансами, с нашими деньгами. Господь, мы просим Тебя, помоги нам также. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал...